Вітаємо вас. Сьогодні будемо говорити тільки про економіку, адже у нашій студії міністр економічного розвитку та торгівлі України Айварас Абрамавіч, вітаю вас у нашій студії. Добре. Пане міністру, ну ви на цій посаді вже три місяці. Ви не жалкуєте, що, скажімо, погодились від час її обіймати? Ну, трьох місяців ще немає. Ну, майже Пока три місяці. Два почти, чуть більше двох місяців второго. Декабря нас назначили. Конечно, не сожалею, объем работы, конечно, сумасшедший большой, вызовы тоже стоят, как вы знаете, очень серьезные, экономическая ситуация сложная, военная ситуация сложная, поэтому работаем всем кабинетом министров активно, надеемся на результат. Угу. Вы сподеваетесь на результат. Ну, за Олег, что подавать на вашу биографию, она такая... Багато у плані роботи у комерційних структурах у комерційних стру... структурах Прибалтики чи Балтики, як зараз правильно mm -hmm. кажуть, шве... шведські структури, ви також комерційно там працювали. Скажіть, будь ласка, от чим ця робота у комерції відрізняється від роботи у державних структурах? Ну, звісно, вона відрізняється дуже сильно во многом. у нас. В кабинете министров на данный момент очень много людей, которые до того не работали в госслужбе. У нас парламент тоже 50% состава люди, которые не были депутатами раньше. Поэтому надежда, конечно, что те новые лица придут с новыми подходами, со свежими мыслями и поможет все-таки стране в такой тяжелый период. Есть, конечно, и похожести, схожести, что касается работы в госсекторе и в комерційних структурах, все таки, якщо ти був хороший управляючим в комерційній структурі, то все таки можна по комерчівському построїти і структуру управління на госслужбі. Що соответственно я і пытаюсь зробити, ви намагаєтеся робити э, тут в Україні? Хоча за походженням ви литовець, і прізвище про це свідчить. І я так розумію, що і громадянство у вас тривалий час, саме Литовське було. Отже. Как вам легко ориентироваться или, в важко ориентироваться в современных украинских экономических реалиях? Ну, я из Литвы уехал в 17 лет, поэтому меня с этой страной не так уже много связывает. Конечно, мои родители там живут, мой брат живет в моей прошлой деятельности. Мы много инвестировали в Прибалтике. Наш фонд был самый крупный владелец торговой, коммерческой вообще недвижимости во всей Прибалтике много инвестировали в пищевую промышленность, самые большие предприятия по переработке молока, которые поставляли много, много что в Евросоюз, что в э, Россию и так дальше. Но я после этого жил 6 лет в Эстонии, э, в Америке полгода жил, 7 лет в Швеции, 3 года в России, и уже 6 лет э, я живу в Украине. Поэтому украинские реалии мне они совсем не новые. Я 10 лет женат э, с украинкой у нас все три ребенка, хотя мы жили в разных местах мира, мы всегда приезжали их рожать в Киев, в больницу Исида, где, в принципе, условия для этого были созданы очень хорошие, и мы с радостью сюда приезжали. зрозуміло. Ну что ж, вы ныне на Полтавщине. Вот на ваш погляд, наскільки наш регион важливый сама для украинской экономики? очень важны. И на самом деле я много ездил в первые два месяца за границу, потому что нужно было, конечно, все-таки прорекламировать этот, все позитивные реформы, все позитивные сдвиги, которые мы делаем и которые мы намеря... намереваемся делать в Украине. И только вот сейчас, после поездок в Лондон, после поездок в Давос, в Берлин, с премьером, с президентом, я выехал в регион Украины. Коллеги-министры были в других местах. Я решил первым делом поехать в Кременчук на Полтаву, и завтра поедем в Суме. Это, конечно, регион очень сильный, дает достаточно большой позитивный эффект всей украинской экономике. Сумасшедшее, хорошее предприятие по машиностроению, но, как мы знаем, тоже и в сельском хозяйстве Полтава вместе с некоторыми еще пару областями в центральной Украине является лидером по сбору урожая и так дальше. Поэтому здесь очень интересно сегодня пообщались с местными бизнесменами. Все пришли уже со своими инициативами, пожеланиями, со своими бедами. Поэтому я их выслушал, мы обменялись мнениями, мы обозначили какие-то моменты, как их дальше решать. Регион здесь сильно индустриальный. Я как раз в среду на прошлой неделе назначил своего зама как раз по направлению промышленности Руслан Корж. И мы договорились с промышленниками, что он уже на следующей неделе сюда приедет и еще более детально обговорит все вызовы, которые стоят перед промышленностью. Такого регіону угу. ось ви зараз в студії Полтавської державної телерадіокомпанії компанії «Лтава», тобто в Полтаві, але приїхали із Кримчука. Саме от машина будівна галузь там найголовніша. І я думаю, що ви почули там дуже багато таких сумних звітів про те, наскільки падіння виробництва зараз там відбулось і відбувається і надалі. Отже, чи можна призупинити цю тенденцію саме у машинобудуванні? Ну, смотрите, это, конечно, тенденция очень негативная пока в производстве и в ближайшие сроки, конечно же, ее нужно останавливать. Возможно, через какие-то государственные закупки, обновление инфраструктуры и так дальше. Будет сложно, но будем искать разные моменты. Многие из этих предприятий были, конечно, они настроены на продажи в Российской Федерации. Но встречался с одной из этих двух предприятий. Они сказали, что в принципе рынок открыт, но потребительская способность российского клиента очень сильно уменьшилась. И они прямо и сказали, что россияне не могут сейчас платить то, что они платили раньше. Поэтому... Хорошо, когда нефть стоила 110 долларов, сейчас она стоит 60, но рынок сузился и там. Поэтому много дискутировали, что касается европейской сертификации: сколько стоит, сколько времени занимает переход на европейские стандарты, и, конечно, по разным предприятиям суммы совсем разные, временные интервалы тоже разные, но все понимают, что нужно это делать, нужно переходить. А че и... не записано уже? Ну, конечно, не запезнят, смотрите. Сотрудничают они с европейскими разными компаниями, приезжают те же самые стратегии посмотреть на предприятия, предлагают э, всякого рода совместное производство. Поэтому никогда не поздно. И предприятия хорошие, производят хороший конкурирующий продукт. Вот вы застосовываете слово ⁇ Европейский рынок да. ⁇ Как к видому машина галузь галость, очень такая Речь и европейцы в этом ведут попереду, дуже у них качественная продукция в этом плане. Что с украинской продукцией? Она имеет шанс, правда? Ну, смотрите, я разговариваю в общем, что у нас тенденция, что касается интеграции с Европой. Поэтому все предприятия, в принципе, должны стремиться перейти на европейские стандарты, где это возможно. Если ты уже получишь европейскую сертификацию, я думаю, на другие рынки что ты будешь поставлять свою продукцию, проблем не будет. В первом заводе, который производил оборудование для производства асфальта, напротив гендиректора висела карта мира. И там очень много флажков было и в Африке. То есть, значит, наше производство, вот, оборудование тоже идет в Африку. Я сам был... Шесть месяцев назад в Нигерии, в Южно-Африканской Республике, видел, как развивается этот регион. И, конечно, вот что касается машиностроения, есть возможность там, конечно, продавать больше, чем сейчас. Как это делать, это уже другой вопрос. Обычно сами такие вот производственные компании находят рынки сбыта через дилеров, через других каких-то своих каналов. Я думаю, здесь правительство тоже может помочь через свои посольства. Через торгової раз зараз ми в міністерстві і смотримо, який був би самий правильний путь значить продвіження українських товарів за границі. Що ж це чудово, що ми опановуємо, будемо опановувати іноземні ринки, нові зокрема. але важливий, мабуть, є і внутрішній ринок. От знову таки Кременчук, знову-таки, вагонобудівний завод. От наскільки скажем, той же державний бюджет готовий допомагати цьому заводу. Вы знаете сами, что все-таки с державным бюджетом на этот год будет очень сложно. Это всегда в кризис так бывает. Да? Каждая копейка подсчитанная, каждая копейка очень важна. Но, несмотря на это, мы с губернатором проговорили и уже видели, что два состава уже вот прошлое правительство Арсения Петровича уже закупили для львовских железных дорог. Поэтому хоть чуть-чуть, но все-таки помощь идет продукция хорошая у этого вагоностроительного завода, современная, способна, там, поезда ездить на 260 км в час, то есть нужно работать, нужно смотреть, искать ресурсы. Сейчас как раз производится конкурс по назначению руководителя в Укрзалезнице. Там будет новый менеджмент, новые подходы. Будем искать внутренний ресурс, чтобы покупать отечественного производителя. Потому что что касается вагонов грузовых, что касается вагонов пассажирских, локомотивов, износ. Больше 80-85%. Тому раніше Потому пізніше все одно пів парк пірі обновлять. обновляти. Ну що ж, можливо, машина будівна галась таки вона відродиться з часом, але зараз все ж таки падіння, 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 і це відображається зокрема на місцевих бюджетів. Скажем, Кримічук, як правило, був недотаційним, Зараз став таким. Ну відповідно, менше надходить грошей у бюджет Полтавщини у бюджет України. Как за этих умов утримывать какие-то социальные стандарты? Ну, это, конечно, очень трудный вопрос. Опять же, правительство будет делать все, что возможно, чтобы уравнять значит, условия ведения бизнеса для всех. Чтобы не только для крупного бизнеса были какие-то преференции и субсидии, но чтобы уравнялись условия ведения бизнеса. И бизнесу мы здесь будем очень сильно помогать через дерегуляцию. Так же самое с коррупцией. Я считаю, что мы в правительстве боремся через дерегуляцию, через устранение чрезмерных барьеров для ведения бизнеса и так дальше. И в дальнейшем, конечно, цель такая правительства, чтобы защитить самые незащищенные слоя населения. То есть если люди нуждаются всячески помогать тем, Самому хто пострадали саме більше ні слої населення. на ну, тим не менш прожитковий мінімум офіційно визнаний трохи більше 1200 гривень. Як багато людей до речі отримують відповідну зарплату мінімальну, яка ну, ми вже знаємо, що кількість населення, яке будуть отримувати допомогу, допомільні, буде уменьшатися ті рівні життя... прожиточного минимума, конечно, они есть очень маленькие на этом этапе. Мы видим дальнейшее поведение, к сожалению, экономики. Отчасти это последствия, как управляли страной руководители до Майдана. Мы же будем класть максимальные усилия для того, чтобы расчистить поле чтобы стабилизировать ситуацию уже в ближайшие сроки, что уже в 2016 году мы смотрели бы назад и просто удивлялись, насколько была плохая ситуация, и все будет Вы, улучшаться. Дуже, мне кажется, оптимистичны. Уже в 2016 году, через год будет улучшение, на ваш взгляд? Ну, должно быть. Понимаете, как экономист, я всегда понимаю, что бывают падения, и после падения всегда бывает рост. Украинская экономика уже очень сильно просела. Уже очень... В принципе, как только закончится война, военные действия, я уже вижу, что много иностранных инвесторов тоже готовы были бы прийти, потому что производить здесь со своим производством будет уже очень привлекательно. Потому что все-таки падение гривены, конечно, негативно сказывается На більшість і бізнесменів, і населення і це дуже, в принципі, чувствительна тема. Але те, ті, хто прийде сюди зі своїм производством, звісно, собістойність буде дуже привлекательною навіть для реекспорту в інші А Ось знов такі інвестиції дуже важливі, і треба їх справді залучати сюди. Але мені здається, що зараз у світі на Україну дивляться як на країну, де триває війна, і поки що кінця її. навряд ли можно побачить где-то там. Отже, а вы сподеваетесь на инвестиции за таких умов? Опять же, реалистически смотря э, на ситуацию в этом году, будет очень трудно получить. Ну, если у нас идут боевые действия, сначала их нужно закончить э, перед тем, как ожидать существенные западные инвестиции в конкретный бизнес. Но несмотря на это есть отдельные бизнесы, которые видят перспективы в Украине несмотря ни на что. Хороший пример американская компания Monsanto. Одна из самых больших в мире производителей семян, например, для кукурузы. В Житомире они начали только что строить, уже когда началась война, военные действия. Когда Крым оккупировали, завод целый стоимость около 250 миллионов долларов. Это не единственный пример. Поэтому мы ездим по миру. Рекламируем Украину, рекламируем рабочий потенциал, человеческий потенциал Украины. И, конечно, нам, как правительству, нужно только улучшать инвестиционный климат здесь. Поставили перед собой очень серьезную задачу по условиям ведения бизнеса Украины в данный момент только на 96-м месте поставили себе цель, что через два года мы были бы на 50 месте. И для этого нужно очень много чего сделать. Ну и, в частности, 20 квітня нынешнего года планируется инвестиционная конференция на поддержку Украины. Она ведь будет? Надеемся, да. Ведется работа, ищем конкретные хорошие инвестиционные проекты. Хотим инвесторам из Запада все-таки показать приоритеты. Много из них э ходят с деньгами донорскими, технической помощи, инвестиционными, говорят: "Где самое лучше? Куда нам это инвестировать?" И я думаю, здесь наша помощь им тоже очень понадобится, чтобы их, чтобы всё это конкретизировать, чтобы всё-таки всё это показать, их направлять и так дальше. Mm -hmm. То есть можно якісь поради дати, можливо, полтавським бізнесменам, підприємцям, як їм зробити так, щоб помітили їх інвестори. Або пораду, возможно, керевнисту областей и такие, что еще бы порадовали я, как люди, некая, проработывала на западном рынке. Угу. Ну сами знаете, что для того, чтобы компании получили инвестиции, что западные, что отечественные, во-первых, всегда нужно работать максимально прозрачно. Если это какой-то существенный бизнес, он, конечно, должен быть аудитированный, чтобы у тех новых инвесторов, что отечественных, что западных, была бы уверенность. В этих цифрах, которые они видят. Это, это первый такой совет. Второе, это здесь есть неплохой представитель значит, от губернатора. Что касается экономической деятельности, нужно встречаться с ними, рассказывать про свои инвестиционные планы. Самые большие проекты, конечно, не могут войти вот в эту конференцию, что вы упомянули. Угу. Там по приоритетам я вижу, что будет очень сильная ставка на энергетический сектор, на энергоэффективность, тоже на сельхозпроекты, включая, например, проекты по орошению на юге Украины, по проектам переработки, потому что прошлый год был рекордный по урожаю 63.8 миллионов тонн по Украине, но мы видим, что Эту цифру можно очень сильно повысить еще в будущем. При этом потенциал есть во всех категориях. Но не хотелось бы быть просто экспортером зерна, хотелось бы, конечно, экспортировать больше продуктов с добавленной стоимостью. Поэтому нужно создавать условия для тех, То прийдут і будуть переработати здесь і кукурудзу, і сою, і пасочки вже будуть експортувати готові продукти. Ну, знов таки є багато розмов про те, що скажімо, експортувати готові продукти, харчування і таке інше на західний ринок дуже важко, практично неможливо, тому що там є Франція, є Італія і такі. Ну, скажімо, не обов'язково. Європу. В Європі ми так і експортуємо. Кстати, вернусь к темі, квот вот на ринку Євросоюзу. Но есть другие большие потребители в мире, где сельское хозяйство вообще нельзя им заниматься. Египет, вы знаете, весь Ближний Восток, от Йемена до Дубая и так дальше. Китайский рынок нам все больше и больше открывается. Так что здесь аграрии работают очень активно. У нас есть серьезные предприятия по всем направлениям. Что касается Евросоюза, конечно, они нас сильно политически поддерживают. Но что касается экспортных код, на нашу продукцию сельского хозяйства, мы считаем, что они недостаточны. Ежегодную квоту мы можем быстрее, чем за один месяц наполнить. И вот министр Павленко сельского хозяйства был недавно в Германии на аграрной выставке «Зеленая неделя», провел очень много переговоров, был сумасшедший интерес к украинским производителям. И там как раз обговаривалось со своим немецким коллегам, что все-таки не хватает этих квот. Деньги хорошо, если мы получим кредиты, но лучше откройте свои рынки. Поэтому мы начали уже переговоры, как сделать так, чтобы все-таки эти квоты увеличивались. Ну, квоты это, безусловно, добре, але, как правило, они завжди обмежені на, те, или квоти. Але можно и поза квотами экспортировать в ту же Европу продукцию. Аби вона була відповідно більш-менш дешева і якісна, от щодо якості, як відомо, треба мати певні сертифікати, щоб виходити на солідні ринки. Mm -hmm. І чи скористалися вже навіть цією паузою, що нам надав європейський союз, наші виробники, mm -hmm. щоб ми без мита можемо ввозити свої товари, а вони навпаки платять нам Ну, well, тут по різним траслям різна ситуація. Що стосується сільського господарства, ми знаємо, що Производители мяса курицы прошли сертификацию, производители яиц тоже прошли сертификацию, то есть остальные работают над этим. И здесь многие из Европы готовы помочь очень сильно с сертификацией. Та же самая Литва считает себя очень хорошей, одной из лучших в Европе, что касается сертификации, готовы приехать, помогать и так дальше. Здесь вот нужна некая коммуникация со стороны уже самих производителей, что я сегодня и говорил. Uh -huh. промышленникам, что если нужна помощь в советах, как это делать, говорите, разные страны из Евросоюза готовы бесплатно приехать и обучать и, и помогать. Похожие проблемы были в, Евро, в Литве в начале членства в Евросоюзе. Давали те же самые структурные фонды, а Литва не умела их осваивать, потому что неопытная была, не было достаточно информации и так дальше. А вже в останні роки Литва вже лідірувала в Євросоюзі по освайню. І зараз продуктурі. намагається допомогти Україні розвивати зокрема конечно, експорт, конечно. але ж собі на голову це ж конкурент. Ми, понимаєте, все-таки деякі країни, включаючи Литву, смотрять ті проблеми, з якими сталкивается Україна не як українські проблеми, а як проблеми всієї Європи. Украина защищает не только сейчас наши бойцы, саму Украину, они реально защищают Европу. Это последние рубежи безопасности Европы. И жалко, что не все страны в Евросоюзе это понимают. Поэтому помочь Украине выстоять экономически, что такое, это очень важно. Що таке сильна економіка? Сильна економіка значить сильна армія, це значить більше можливості добре захиститися врага. І наші найкращі друзі в Євросоюзі це, звісно, розуміють. Зрозуміло, тим не менше, наші друзі у Європейському Союзі і Сполучених Штатах Америки кажуть, так, будемо допомагати, але швидше робіть реформи, бо і, зокрема боріться з корупцією. Ось нещодавно така була справа: я не знаю, наскільки вона вже серйозна, і є у вправ... Проти Ігоря Швайка, колишнього нещодавнього міністра сільського господарства із Майдану, він прийшов. Що там відбувається, що робити в таких випадках? Скажи, будь ласка. Я думаю, таки... що ситуація з корупцією оста... остається дуже складною. і значить боротьба з нею остається недостатньо активною. Сообщество. То есть общество, бізнес, общество наша міжнародного друзі очікують більше от влади, що касается боротьби з корупцією. Так прямо і говорять, год пройшов, але ніхто там не сіді да ну, ось ви наводите навіть такі факти, що лише від отримання карантинного сертифікату да. з перевозки зерна минулого року. Міністерство агрополітики викочили з бізнесу у свій карман 1 мільярд гривень. Но я не сказал, что министерство выкачило так написано новое время. Да, так, да. так что все-таки, что мы сделали вместе с Министерством аграрной политики, новый, мы да, да, скасували этот карантинный сертификат mm -hmm. и тем возвращаем миллиард гривен обратно аграриям в сектор. Mm -hmm. То же самое ускорение процедуры прохода процедуры uh -huh. э, фитосанитарного сертификата в порту. Вместо пяти дней один день. Там тоже коррупционная составляющая была около миллиарда гривен. Эти деньги мы тоже обратно возвращаем этим сектору, этому сектору. Поэтому здесь борьба будет с коррупцией, она идет. Э, Все-таки посредников в газовом бизнесе убрали. Э, это был большой резонанс. Думаю, в ближайшие дни, в ближайшие недели будет объявлен новый глава антикоррупционного комитета, и тогда работа начнется. Uh -huh. К сожалению, она занимает больше времени, чем все из нас хотели бы ожидать, но я думаю, борьба продолжится. Мы в министерстве и в Кабмине с коррупцией боремся путем дерегуляции. Чем меньше влияние государства на бизнес, чем меньше... Соприкосновение государства и бизнеса, тем меньше э, возможность на местном уровне регуляция, Она тревает, на ваш взгляд, чего? Этому... Конечно, она должна mm -hmm. будет происходить, и опять это будет некий вызов местным органам, потому что все мы говорим о децентрализации. Что налоговые, что вот в серия контролирующих органов. И поэтому мы дай, будем давать как можно больше полномочий на местах, но они должны будут действовать в таком же самом духе, что и центральные органы власти. Слушай, я вам очень благодарен за ваши ответы. Я нагадаю, что мы общались с министром экономического развития и торговли Украины Айварас Абрамовичус. Дякую вам за ваши ответы. Дякую за то, что вы следили за нами. До побачення.